27 секунд на лёжке – это не стрельба. Это надо быть уверенным, надо стрелять, и потом 4 нормальные выстрели и один мах. Если стрелял в 25 секунд, тоже был один мах. На 20 секунд могла бы играть с Но входом поборолась. Стоя, надо сказать, супер, исправилась. Это нуля там. Подняла ее назад на место, где можно было бы бороться. А последняя стрельба, но видно было, как она старалась. По каждому выстрелу стрелять, в Мах один на концу не страшно, но все одно. Входом показала сегодня опять будем попадать, потому что сегодня 25 секунд это один мах меньше и выиграла. Еще упала тут на штрафном кругу, вот, реально 10 секунд на после первого рубежа. Я думаю, хорошая гонка, но в Юрки точно встречи нет. Ну, к чемпионату мира, ну, можно эту проблему решить? Конечно, можно решить, только тяжело, знаешь, постоянно, когда ошибки делаешь на леже, На чемпионате Европы нас стартует. Для да. чего? Для уверенности? Ну вот, набраться да, опыта. Да, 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 да ну, там. У нас две спортсменки из того типа, как нужно. и, и Джима. Им надо больше гонок, им надо постоянно быть в тонус, и поэтому и Ира Варвинец уже лучше себя чувствует? Ну, сегодня первый раз на лижах, просто походила, посмотрим. На завтра эстафету состав можешь сказать, пожалуйста? Нет, нет. Еще нет?